Три дня бегала, искала Кузю. С Варей ездили, он Варю пофотографировали. Пришлось на Джунике поехать. Взять Джуника и поехать на Бобровую плотину за Кузи. Уже коня пришлось взять, потому что дорогу перекопали, невозможно ходить. Конем хоть можно пройти. Нашла в середине поля, вот там, за деревьями. Вот теперь следом идет Кузенька, моя курочка. Я уже переживала, думала, что это случилось. У меня по три дня никто не отсутствует. Давай, Кузьма, домой, пошли. Пошли, моя Кузечка. Кузьма, Джуник, стой. Джуник такой думает, слава богу, в конец поля не надо идти, да? Сейчас сразу пойдем домой. Кузенька, пошли, Кузь, пойдем домой, пойдем, пошли, идем. Кузя, за мной. У нас поля он ровняет, тучки какие красивые. Джуник, можно не спешить домой? У меня кишки болтаются, кишки болтаются. Подожди Кузьму. Кузя опаздывает. А нет, идет сзади. Жонь, можно потише? Идет. За конем бежит. О, закат какой красивый. Кузенька, пошли. Кузь, давай. Где ты делся? Устал, Кузьма? О, шатки гуляют, и на ночь останутся. Опять жара у нас поднимается. Поэтому все остаются на улице. Кузя поэтому тоже иногда заходить не хочет. Джуник думает, боже, слава богу. Стой. Кузьма! Джуника опять прическа. Ой, боже мой, какая прическа у коня красивая. Прическа я ее называла частичная. Идет сзади. Идет моя курочка сзади. Догоняй, давай. Ну что я тебя в полях должна искать? Ну нервничаю я, когда тебя нет. Вот, новенькие приехали. Тетки, кукла. А вторую не помню. Надо у Ани спросить. Марсель. Я довольна, что мы кота нашли. Прямо счастлива. Так нервничала, ужасно нервничала. Просто у меня уже сердце останавливалось. Думала, уже что-то случилось. Три дня у меня так никто не пропадает. Вообще никто никуда не пропадает. Как Кузя. Кузя нервы мотает. Давай, давай, догоняй. Кузьма. Пошли домой, домой. Пошли. Джунику повезло. Прогулялся. Давай, Кузьма. Немножко нарушаем. Какая у нас красивая конюшка. Вот яблочки Катя привезла, господи. Все, Кузю завели. Наконец-то. Здравствуй, Кузя.